Не скажу, что прямо фанатично, но помню сезон, когда из первой лиги последний сезон при Советском Союзе вышли в высшую лигу, посещал практически все домашние матчи за редким исключением. Одна из лучших детско-юношеских школ в стране. То есть многие сейчас дети моих друзей играют. Пара, номер 2, Юрий Городский, номер 3, коллега номер 16, Юрий Кривцов, тренер команды «Экспресс-другой подросток», номер 11, Константин Павличенко. Должны отмечать даты такие, тем более, круглая дата такая, надо делать праздник для людей, во-первых. Я считаю, это Для болельщиков увидеть людей, которые играли в «Металлург». Ну, у нас в Днепром же всегда были такие принципиальные, принципиально, да, дерби, Нет, ну сегодня больше такая игра будет есть, да, для людей, там, дать автографы, чтобы люди увидели футболистов, бывших в «Металлурге»,